Всем привет, друзья, подписчики! Сегодня приехали в очередной раз порыбачить с товарищем. Передай привет. Ага, Саня привет, здесь. Друзья. И вот сегодня на клыкастую, на зубастую решили поставить жерлички. Вот у меня за спиной в ряд стоят жерлички. Сегодня мы приехали с ночевочкой. Уже я выставился, Саша еще выставляется. И посмотрим, что у нас из этого получится. Я думаю, будет хорошая рыбалка. Правда, ветер сильный, метров 15-17, наверное, потому что прям с ног сдувает, когда встаешь. Сегодня я пользуюсь микрофончиком, чтобы вам было лучше меня слышно, потому что были некоторые замечания на моих видео по звуку. Ну и, как обещал, канал Татьяны Новикова. Если я поймаю первую рыбку, она будет в честь тебя. Ну все, начинаем рыбалочку. Будет видно, что мы поймаем, какие будут уловы. Ну, в принципе, щука должна быть. Друзья, вот расставили жерлицы. Пока я гоняю окушка, балансир, ко мне пришел вот такой вот дружище. Настоящий кутенок немецкой овчарки. Довольно-таки дружелюбный. Это собака-охранник водоема. Вот такая вот зверюшка. Пытается голодная. Ну что, друзья, пока поклевок на жерличке нет, же ожидаем вечернего выхода щучки. Ловим вот таких вот окушков на балансирчик. Ну и первого окуня, конечно, я отдам собачке. Я думаю, она не откажется. Надо кормить друзей наших меньших. Ну что, продолжаем рыбалку. Ну что, друзья, пока ждем поклевочек на жерлицу. Нашел я местечко неплохое, в принципе, где окушок поклевывает. Вот, если можно заметить, очень даже неплохо. Практически с каждым подбросом есть поклевочки. Но клюет только мелкий окунь, весь остальной просто бьет. Сейчас вот я уже 3 штучек изловил. Вот. И в принципе окушочек неплохой здесь, я бы сказал. То есть вот, сейчас покажу вам, друзья. Вот такой вот мерный размерчик хороший. В принципе, вот с ладошечку окушочек очень даже неплохо здесь отзывается на балансирчике. Вот. Думаю, я сейчас немножечко отловлюсь и пойдем в машину греться, потому что ветер на самом деле очень серьезный. Прям сдувает с ног, камеру сносит, друзья. Но, тем не менее, я продолжаю рыбачить. Друзья, первый флаг. Товарищ стал опускать жерличку, не успел даже флаг толком поставить, и тут же ударило. Да, сразу чувствую рывок такой, я дал ей слабину. Сейчас посмотрим. О, пошла. Сейчас будем посмотреть. Пошла. Сейчас посмотрим, друзья, что получится у нас. Может, и взяла, а может и нет. Вроде бы ветер очень сильный, но вот поле мы усадили жерлицами. И посмотрим сейчас, что получится здесь в этой луночке. Подтяги есть в ту сторону, но не уверенные. Вот, друзья, пробурил луночку очередную, чтобы порыбачить на балансир. И благодаря зацепу я его достал. И вот зацепил сетку. А в сетке и грузил от закидушек. Старые, уже сгнившие. Вот так вот. Получается, что те люди, которые на этом водоебе, хозяева, добывают рыбу, свои сети, видно, потеряли, забыли их. И вот так вот происходит у нас. Ну, слава богу, балансир я спас. Сегодня я ловлю окуня, друзья. Вот на такой вот балансирчик.
Обалденный балансирчик. Купил на днях в магазине я его. Что-то ему цена около 300 рублей. Ну, классно работает. Фирму не помню. Ну, вот такая вот расцветочка классная. Балансир работает на все 100%. Окунь. Сегодня я уже, наверное, с десяточек на него поймал. Так что балансир рабочий. Жалко, вот оборвал леску сейчас. Ну, буду сейчас собирать опять снасть. Уже темнеет. На водоеме сейчас уже закат. Вот товарищ выставляет последние жерлицы. Все-таки ту щучку он поймал. Но камера у меня села. Сейчас я вам покажу шнурочка, которого он достал. И в принципе на этом пока все. Будем ждать поклевочек. Оставайтесь на канале, друзья. Ну что, друзья, собираемся в машину греться. Уже на улице темнеет. И вот та самая щучка, которую Саня вытаскивал, когда у него сработала жерлечка, не успев установиться. Ну, такая, грамм 500, наверное, да, Саш? Грамм 500, вот щучка, 600. 700. Ну, да, у рыбака глаза-то побольше, чем у обычного человека. Вот такая вот щучка попалась, друзья, схватила, не успев мальку добраться до дна. Ну все, у меня вот с десяток окуней был на балансир. Вытащил я сетку старую, заброшенную. И вот так вот у нас закончился вечерочек наш. Ну и все. Остаются только ночные обходы и утренний клев, друзья. Оставайтесь с нами. Ну вот, друзья, первая ночная сработочка. Ждем, когда начнет мотать катушка. Преждевременно мы не дергаем. Товарищ у меня в машине, его жерлицы сработали. Он пока стоит. Я его не хочу тревожить. Не знаю, будет размотка, нет. Вот, подождем пару минут. Я думаю, вроде лунка не промерзла, натяжечка есть. Посмотрим, подождем. Хорошо, звуковой сигнализатор сработал. Издалека было видно красный свет. Иначе бы я даже звуковой сигнал не услышал из-за того, что сильный ветер. Ну, не знаю, посмотрим сейчас. Постоит пару минут. Если нет, то нет. Конечно, может быть и малек. Сегодня плотвичка крупная на живце. Подождать надо немножко. Но, скорее всего, холостая, друзья. Ветер, конечно, сильный. Вообще ужас, конечно. Для съемок это критичный ветер. Очень тяжело. Не знаю. Мне кажется, размотки-то ожидать и не стоит. Может, ветром просто сдуло. Но, скорее всего, друзья, что так и есть. Что сдуло ветром флажок. Поэтому я даже не буду снимать толком. Не будем тратить и забивать эфир холостыми поклевками. Ну что, ребята, очередная ночная поклевочка. Сейчас я выключу сигнализатор. Размотка целая, полная. То есть лески на катушке не осталось, друзья, совершенно. Поэтому будем сейчас проверять. Может, что-то и есть. Сейчас сразу приготовим багорик на всякий пожарный случай. Потому что случаев было много. Ветер сильный, друзья,
убрать весь лед. Живец довольно-таки целый. Пускай отправляется обратно. Холостая поклевочка. И зря только камеру включали. Ну, тем не менее, протряслись. Не просто так сидим и греемся в тепле в машине. Хоть какие-то потычки, но есть. Ребята, попала щучка, но зацепилась она за брюхо. А багорик сейчас у меня упал в лунку, и нечаянно утопил я его. И не знаю, что делать, друзья. Лед полметровый, рукой я явно щуку не достану. Если только снимать куртку. И полностью опускать руку под лед. Сейчас, конечно, я это попробую сделать. Но не знаю, что у меня получится, друзья. Могу только сказать, что пожелайте мне удачи в этом нелегком бою, так как сейчас я снимаю куртку и пытаюсь полностью залезть в лунку рукой, так как другого варианта у меня не остается. Друг, с кем я на рыбалке, Сашка, не берет трубку, а щуку доставать надо. Сильный ветер, извиняйте за звук, друзья. Ну это так. Сейчас будем пробовать достать ее. Сейчас будем пробовать, друзья, извиняйте. Но такая нестандартная ситуация, что багорик утонул, а до друга не дозвониться. Он сидит в машине метрах в 300 от меня. А щука сопротивляется, подходит к лунке и встает поперек лунки. И я ее достать никак не могу. Флажки, кстати, друзья, не срабатывали толком. Флажки толком не срабатывали. Были сигналы, но флажки все стояли на одном месте. Достал, зацепилась, смотрите, друзья, зацепилась вот за брюхо тройничком, вот видите как, и я с ней боролся буквально почти 30 минут, пока не разделся и не достал ее. Куртку уносит ветром, конечно, экстремальная ситуация, такая рыбалка у меня впервые, друзья. Впервые такая рыбалочка у меня. И крючок-то я вытащить не могу из брюха. Зацепилась конкретно. Вот это да. А рука-то уже не шевелится. О, отцепил, слава богу. Вот такая, друзья, килошная щучка. Да, килограмм в ней точно есть, если не больше. Извиняйте за свет, за звук, но вот такая экстремальная рыбалка сегодня. Оставайтесь на канале, друзья, продолжаем. Еще один флажок, друзья, заорал. Сейчас будем. Не успел я ту щуку вытащить, и сразу флажочек. Сейчас я немножко опущу сигнализатор, чтобы он не кричал. И ждем размоточки. На самом деле какая-то бешеная рыбалка, а товарищ сидит в машине. Считай, я без помощи остался, а бежать до него нет времени. Багор я утопил уже.
багор я уже утопил. И можно сказать, что сейчас мне уже помочь некому. Приходится одному справляться. Думаю, это не холостая поклевочка еще не начнет разматывать. Иначе мои труды просто будут напрасными. Все примерзло. Хотя на улице не так холодно, но ветер делает свое дело. И все примерзло. Все примерзло. Сейчас потихонечку будем подматывать. Посмотрим, может начнет разматывать. Попробуем подразнить ее немножечко, как это делает хозяин этих жерлиц, Сашка. Он вот так всегда подразнивает чуть-чуть. Друзья, а у нас полная размоточка, раннее утро. И вот я из машины увидел флаг, загорелся, и сразу полная размотка практически. Ну, сейчас буду доставать, проверять. Еще толком не проснулся, но долг зовет. Ну что, друзья, достал я щучку, где-то на 1,5 килограмма она. Вот. Просто, извиняйте, одной рукой неудобно снимать и вытаскивать. Глубина здесь порядком 8 метров, плюс еще размотка полная. То есть мне было очень тяжело, и я не стал делать. Тем более ветер сильный штормовой, 18 метров сейчас в секунду дует по-прежнему. Ветер не прекращается, поэтому рыбалка экстремальная. И я не буду камеру морозить, она вырубается у меня постоянно. Поэтому как-то вот так вот, друзья. Продолжаем рыбалочку сегодняшнюю. Продолжаем, пока жерлички молчат. Но сейчас самое раннее утро, еще сумерки. Поэтому я думаю, поклевочки еще у нас будут. Ну что, доброе утро, друзья. Время 8:00 на водоеме. Вот сидим в машине, ждем поклевочек. На данный момент что мы имеем? За ночь мне пришлось поймать, изловить 4 штучки. И всего один холостой флаг был. Но сами видите по погоде, по шуму ветра, то, что там творится на улице, конечно, выходить лишний раз неохота. И от такого ветра камера вырубается практически сразу. Поэтому немножко скомканный ролик получается. Но вы уж извините. Короче, за ночь я поймал 4 щучки. И за утро вот поймал сейчас одну щучку. Флаг был практически с открытием моих глаз. Я просыпаюсь, смотрю, флаг выстреливает. Ну, в принципе, щука хорошая вся, мерная, за килограмм. Ну вот, сидим, сейчас ждем утреннего выхода. Попьем чайку и дальше в бой, на лед. Оставайтесь с нами, друзья. Ну что, друзья, вот рыбачил на балансировании. Окушков мелких гонял. Но погода все ухудшается. Не знаю, сколько мы еще протянем на водоеме. Очень холодно. Приехала еще одна машина. И нехотя пошли выставлять жерлицы. Но у нас пока поклевок нет. А я пока таскал окуня, зацепил, вот вытащил очередную карповую кормушку. Такое ощущение, вот вчера одну достал кормушку на закате, когда ловил окуней. И сейчас одну. Прям береговая зона усыпана кормушками. За много лет существования этого водоема. Ну, будем сейчас пытать счастье, еще окушка поймать. Ну, конечно, погода критическая. Сколько я еще вытерплю, конечно, сказать не могу. Наверное, скоро будем завершать. Друзья, поклевочка флаг. Полная размотка, и видно, от сильного удара на морозе сломалась катушка. Щука, видно, сильно дернула.
Сейчас попробую что-то достать. Камеру пока выключу. Если будет результат, я вам покажу, друзья. Ну что, друзья, мочи моей больше нету. Сильно замерз, ветрище, конечно. Аж дышать тяжело. Поэтому залез сейчас в машину отдышаться. И сейчас немножко попью чайку и покажу вам наш сегодняшний результат. Ну и все. Пора собираться домой, друзья. Так, товарищ мой ходит, вот жерлички уже собирает, но у меня пока терпения нет. Сейчас на окуне сидел, обморозил себе все, что мог. Ну что, сейчас будем собираться, друзья. Собираемся потихонечку, складываем жерлички. Вот наш результат скромный на сегодняшний день. Это 4 щуки. Самая мелкая грамм 800, самая крупная 2 килограмма. И вот немножечко окуня. Сейчас электронными весами взвешивал, батарейка села. Ветер так и не прекращается. Вот такая экстремальная рыбалочка у нас получилась, друзья. Кому понравилось мое видео, ставьте лайки, оставляйте комментарии, подписывайтесь.